Уроки от скаутов. Как зажечь костер. Смотрите. Берем спичечки, зажигаем их. Зажигаем. Оп, зажглась. И тыкаем в хворост. Оно медленно начинает загораться. Смотрите, какие чудеса. Да, горит, смотрите, уже. Если эта хуйня потухла, то берете вторую спичечку и делаете точно так же. Повторяйте процесс, пока не загорится хворост. А мы вернемся. В общем, да. Блять, собаки. Короче. Если у вас нихуя не получается, просто идите домой. Нахуй этот лес, короче. Все, блять. До свидания. Мы вернемся к вам после рекламы. Сосите хуй.